любишь ветреных ночей и гостей случайных у порога. А бродяга ветер, он ничей. Он хотел твоим побыть немного, из Китая свойный и хмельной. Он тебя, наверно, вспоминает и в осеннем небе над землей музыку дождливую играет. За что ты обидела ветер? Он пел нам о ветреном лете, ветер пьяным, как вино. Просила скиталица скрипка одной твоей милой